Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Long Swim. Тем, кто смотрит это видео первый раз, пожалуйста, подписывайтесь на наш канал. Уважаемые подписчики, я вас всех благодарю за то, что вы длительное время с нами, за то, что вы смогли найти время для просмотра наших видео. Пожалуйста, в своих комментариях напишите о вашей истории успеха, что вам помогло в наших видео, что в наших видео было непонятно. А тема сегодняшнего видео – колесо баланса, пошаговая инструкция, как достичь гармонии. Это видео войдет в плейлист «Июнь», и в середине года, в 6-м месяце, мы подводим итоги полугодия и задаемся себе вопросом, стоит ли еще раз заполнять свое колесо жизненного баланса, зачем это нужно и вообще нужна ли пошаговая инструкция для того, чтобы это делать регулярно. Заполнение колеса жизненного баланса, оно чем делается регулярнее, тем оно более эффективно для вас, для достижения ваших целей. Все, что мы делаем для достижения ваших целей, это задача научиться экономить свои силы, это ваше умение и желание брать еще дополнительный проект, стремиться еще к одной цели. Если вы находитесь уже в состоянии 4-8, это способ, как развить в себе коммуникативные навыки для того, чтобы взаимодействовать со своими единомышленниками, которые активно желают помочь вам в реализации ваших целей. Итак, мы сейчас рассмотрим тему сегодняшнего видео более подробно. Как достичь гармонии, когда вы заполняете колесо жизненного баланса, какая здесь пошаговая инструкция. И, пожалуй, с этого вопроса мы начнем разбирать эту сложную тему. Когда вы заполняете колесо жизненного баланса, существуют различные инструкции. Мы в колесе жизненного баланса Long Swim рекомендуем вам для достижения гармонии с вашим любимым человеком, с любимой женщиной, с любимым мужчиной заполнять колесо жизненного баланса 3 раза. Сначала вы заполняете колесо жизненного баланса для себя лично его анализируете, понимаете, что вы готовы уже своему близкому человеку, любимой женщине, любимому мужчину объяснить свои цели. Колесо жизненного баланса нужно для того, чтобы вы научились ставить свои цели. А если вы находитесь в состоянии 0,4, вас в колесе жизненного баланса в основном будет волновать ваше эмоциональное состояние. Вот в этой сфере я успешен или успешна, в этой сфере у меня дисбаланс, я не могу раскрыться, из-за этого сильно эмоционально переживаю. Для людей в состоянии 4-8 эмоциональное переживание уходит на второй план. На первый план выступают цели, и здесь пошаговая инструкция следующая. Мы свои 50 целей на год распределяем по месяцам. В этом месяце эти 5 или 4 цели будут приоритетными, главными. Мы на них концентрируемся. Если так уже переходить, забегая далеко вперед, одна какая-то цель в неделю для вас будет хорошим таким комфортным ориентиром, потому что вы концентрируетесь или специализируетесь на этой неделе именно на этой цели. Допустим, подготовка к соревнованиям – это сфера здоровья и спорт. Если у вас в следующем месяце, в июле, запланирован отпуск, тогда вы уже концентрируетесь на яркости жизни. Плавно уходите из профессиональной деятельности, не спеша готовитесь к своему отпуску. В отпуске не думайте о тех проблемах, которые у вас есть на работе. Лучше всегда заниматься инсайтами. Инсайт дают какой-то положительный, главный скачок для решения очень многих ситуаций, которые не решались годами. Я надеюсь, что вы свой инсайт найдете, посмотрев наши видео. Итак, пошаговая инструкция для колеса баланса. Сейчас выберем конкретную цель. То есть мы разбираем сферу семья и отношения, пошаговая инструкция для того, чтобы ваши отношения укреплялись. Миссия колеса жизненного баланса Long Swim заключается в том, что мы стремимся человеку дать все возможности для профессионального долголетия, для личного долголетия, а личное долголетие невозможно без гармоничного взаимоотношения с вашим любимым человеком. Когда вы заполняете колесо жизненного баланса для себя, я еще раз повторюсь, вы ставите на год свои цели. Это краткосрочные достижения. И в краткосрочных достижениях важно распределить, какие цели вы будете делать сами.
То есть это принцип «я сам, я сама». В этом нет ничего страшного. Но еще лучшее состояние, когда вы цели делаете с кем-то совместно. Ваш любимый человек полностью разделяет ваши цели. В каких-то целях он готов участвовать не полностью, а только на начальном периоде или на финишном периоде. Чем больше совместных действий, тем больше это укрепляет ваши отношения. А вторым шагом является заполнение колеса жизненного баланса вашего любимого человека. Тот, кто находится с вами рядом, вы через заполнение его колеса жизненного баланса понимаете, в каком состоянии он находится. Если вы сможете ответить на вопрос, что его больше волнует, вы больше интересуетесь эмоционально его стороной, то есть в каком состоянии он находится, какие эмоции переживает. Это очень важно для понимания, где человек больше всего расстраивается, где человек больше радуется. Но если вы третьим этапом в колесе жизненного баланса вашего любимого человека прорабатываете его цели, каких целей он хочет достать, какие позиции он не хочет потерять, какие у него были мечты, что мешало или каких денег не хватало для того, чтобы эти мечты стали реальностью. Здесь у вас картина становится более комплексной. Вы уже начинаете понимать, какие цели являются для вас приоритетными. Здесь вы готовы помочь быстрее всего. Здесь вы готовы участвовать больше своими ресурсами. И так возникают совместные дела. Четвертый шаг в этой пошаговой инструкции. Вам нужно обсудить свое колесо жизненного баланса с вашим любимым человеком, с любимой женщиной, с любимым мужчиной, посмотреть обратную реакцию вашего любимого человека на ваши предложения о совместной деятельности. С чем-то соглашается, хорошо, замечательно, вы понимаете друг друга с полуслова. Если человек с вами не соглашается, обязательно внимательно выслушайте его, зафиксируйте, как он видит решение этой ситуации. Может быть такая ситуация, что он скажет, что это не сейчас нужно делать, не вовремя, он к этому не готов или она к этому не готова, не входит в круг жизненных интересов. Это все дополнительная ценная информация для того, чтобы вы лучше понимали своего любимого человека. Третий шаг, самый важный в этой коммуникации, вы можете попросить вашего любимого человека, любимую женщину, любимого мужчину заполнить колесо жизненного баланса, как он видит вас, как он понимает ваши цели, как он понимает ваше эмоциональное состояние. Если это будет сделано в легкой, доброжелательной атмосфере, ненавязчивой, у вас еще будет один маленький, но верный шаг к формированию крепких семейных отношений. Возможно, первые ваши шаги будут сопровождаться очень сильными эмоциональными переживаниями. Вы понимаете, что вы имеете разный взгляд на колесо жизненного баланса. Не удивляйтесь, если вы можете находиться в той ситуации, что колесо жизненного баланса вам интересно, а вашему любимому человеку или вообще никому из вашего окружения колесо жизненного баланса не представляет никакой ценности. Вы понимаете, что люди находятся в состоянии 0,4, у них просто не хватает времени для того, чтобы перейти от эмоций к действиям. Колесо жизненного баланса – это больше про действия в направлении ваших целей. Ваши цели вы сами ставите самостоятельно, но при этом по мере практикования колеса жизненного баланса вы можете легко распознавать цели другого человека, потому что вы понимаете, что на этом этапе вы можете помочь, для вас это несложно. В этом месяце и в следующем у вас большой перегруз, потому что вы заняты своими делами, но на 4-5 месяц вы полностью свободны, и для вас очень замечательная обязанность помочь вашему близкому человеку. Когда вы так проработали колесо жизненного баланса, перед вами открываются инструментариями для гармоничного взаимодействия с вашим человеком. Здесь это видео будет полезно для психологов, психотерапевтов, которые используют колесо жизненного баланса для диагностики состояний. Вы предлагаете какие-то свои инструментарии для того, чтобы человек достиг своих целей. То есть, если постановка вопроса помочь разобраться со своими эмоциями, подсказываете, что может помочь разобраться со своими эмоциями. Если вы ставите следующую задачу, чтобы ситуация эмоционального выгорания не повторилась в следующем году, давайте рекомендации для того, чтобы человек уже планировал свои краткосрочные достижения, регулярный отдых, диагностика первых признаков эмоционального выгорания и своевременное обращение к узким специалистам и подготовка своего окружения к тому, что
человек в состоянии эмоционального выгорания все-таки от своего близкого окружения ожидает какой-то посильной помощи, и для этого нужны специалисты узкого профиля, которые подскажут, в чем может эта помощь выражаться. Таким образом, мы на примере одной ситуации рассмотрели вопрос, как пошаговая инструкция помогает вам достичь гармонии в сфере отношения и семья, или правильно называть сферу семья и отношения. Таким образом, сделав шаги в такой последовательности, вы поймете, что ваша ситуация из ситуации с непонятными характеристиками превращается в план действий, четкий план действий, потому что поставлена цель. Кому это видео показалось интересным, обязательно ставьте лайки, нажимайте кнопочку колокольчик, не забывайте поделиться этим видео со своими друзьями и знакомыми. Еще раз напомню, что наши видео уже выпускаются с переводом на все языки мира, которые доступны для автоматического перевода на платформе YouTube. Тем, кому интересно видео тематические, существуют отдельные плейлисты, в которых видео собрано в зависимости от хронометража. Есть видео до 4 минут, от 4 минут до 20 минут, видео свыше 1 часа. У кого сколько свободного времени, смотрите это видео. Возможно, наше видео будет первый шаг для изучения этой сложной темы под названием «Жизнь». Если вы нашли инсайты на других YouTube-каналах, обязательно в комментариях делитесь тем видео, которым для вас показалось интересным. Для нас это тоже интересно, это мотивирует нас делать дополнительные видео. И для людей, которые смотрят это видео, если они очень внимательно читают комментарии, это будет дополнительная мотивация для того, чтобы изменить свою жизнь к лучшему. Всем желаю хорошего дня, прекрасного настроения. У вас все получится, я в вас верю.